Сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыра. На ель ворона сгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась. Да позадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близёхонько бежала, вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит. И говорит так сладко, чудыша, голубушка, как хороша. Ну что за шейка, ну что за глазки, рассказывает так право сказки. Бабну голову. Какие перышки, какой носок, и ангельский должно быть голосок. Спой, Светик, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой, и петь ты мастерица. Ведь ты б у нас была царь-птица. Еще не нас похвал, скружилась голова, от радости в забу дыханье сперла. И на приветливые лисицыны слова ворона каркнула во все вороне горло. Как сыр выпал, с неба была плутовка такова.